Отдых у моря. Так. Как дела? Так скучно. Хочется прогуляться. О, о чем ты? Дома не гуляют. Привет, дома. Что тут у вас? А, джип, куда ты едешь? Я еду на пляж. Там весело. Пляж? А что это? Я знаю, знаю. Это большой пруд. Ха-ха-ха. Море очень большое. А. Там не один Чичилэнд. Там весело. О, море. Мне надо на море. Биг Кэп, что ты говоришь? Я хочу пойти на пляж. А ты? И я тоже. Джип, помоги. Конечно. Чичи сила. Ага. Ага. Ладно, едем на море. Да. Да. Пошли плавать. О, тут здорово. Пошли плавать. Это море большое. Синее море, синее небо, мягкий песок, красота. Какая красота! Да, плавать тоже здорово. Поплаваем? Да, смотри, Чичи сила изменись. Эй, поплаваем! Эй! Здорово, да! Где Биг Кэп? Где же он? Он пошел на пляж. Грузы надо доставить наверх. Биг Кэпа нет, никому не войти в здание, это меня беспокоит. И меня беспокоит. У нас проблемы. Итак. Уже поздно. Пора ехать назад, Биг Кэп. Да, уже вечер. Нас долго не было. Пора возвращаться. Пошли назад. Такой красивый закат над океаном. Спасибо, Джип. Не за что. Пошли. Прогулка — это так замечательно. Это точно. Биг Кэп, ну наконец-то. Из-за тебя у нас пропал целый день. Предупреждать надо. Да уж. Простите. Наконец-то домой. Кэп, ты больше не шали, ладно? Я понял, это не повторится. Ну как там, весело? Конечно. Отличное место. Синее небо и море, мягкий песок. Красивый закат, очень красивый. Неповторимое впечатление. Здорово, я тоже хочу на море. Да, тебе понравится.